Знаете, эмоции – это реакция на все, что происходит вокруг нас и внутри нас. А вот что происходит внутри наших кадриков, может увидеть каждый. Ведь сегодня открылась фотовыставка не «Характеры», а «Лестницы, которые скрипят». Странное название, да? Но сейчас мы выясним, что оно значит. Режиссер Альфред Хичкок сказал, что в фильмах его волнуют не характеры, а лестницы, которые скрипят и могут обрушиться под героем в любой момент. Именно поэтому мы сопереживаем герою, следим за его действиями, сочувствуем ему. И вот эти самые лестницы – это преграды на пути героя к своей цели. Выставка «Не характеры, а лестницы, которые скрипят» открылась в Академии Матусовского. Ее необычное оформление – черно-белые снимки на холстах красного, синего и зеленого цветов не случайно. Монохромность фото позволяет сконцентрироваться на эмоциях, а наложение друг на друга основных цветов образует белый свет. Словом, пока готовили выставку, кадрики узнали много нового и важного о мироустройстве и преодолели многие трудности, чтобы раскрыть свои характеры и образы. Но было сложно, когда надо было показать какую-то эмоцию сложную, которую ты очень редко испытываешь в своей жизни. Благодаря творческому процессу кадрики сами для себя смогли открыться по-новому, а также выяснить, что им ближе. Мне лично понравилось больше всего смотреть на других и угорать, потому что это было намного круче, чем ты просто фоткаешься, себя не видишь и ничего не понимаешь, и на тебя орут. Ну вот для меня работа в кадре все-таки была интереснее всего. Для меня тоже работа в кадре это как-то более, ты чувствуешь себя. Огромное количество времени и сил ушло на создание и оформление работ, но результатом остались довольны все. Съемки были довольно долгие, и после этого мы чувствовали такую счастливую усталость. И я думаю, это того стоило. Я надеюсь, что мы смогли вас привить. Большое спасибо родителям. Без вас мы бы не смогли бы организовать эту выставку. Кадрикам я желаю побольше творческих успехов и вдохновения. Спасибо. Своими эмоциями от увиденного посетители выставки тоже могут делиться. Для этого здесь находится книга отзывов. Приходите удивляться.